Отсюда я передам эстафету гида господину Кавамура, представителю паствы этого храма. Господин Кавамура также является одним из членов Терракацу. Итак, Кавамура-сан, пожалуйста. Большое спасибо. Этот храм Окуно Хачиман появился здесь более 1000 лет назад. В средние века, примерно в XIV веке, одна из местных знатных семей по фамилии Окуцки построила храм Окуно. Позже, в 1908 году, здесь было собрано несколько небольших молелин со всего Тераи. Это стало официальным началом нынешнего храма. Его называют главным святилищем Терай. Современное полное название – Терай Ичиномия Окуно Хачиман Дзинджа. Это место находится на тракте Хоккоку, поэтому здесь процветало разное предпринимательство. И через это место проходило много товаров и людей. Посему это было время процветания. Сейчас это очень тихий городок, как это сказать. Его даже выбирали одним из 10 самых комфортных для жизни городов Японии. Я считаю, что это очень хороший город. И теперь я бы хотел показать вам некоторые сокровища этого святилища. Здесь почитаются такие боги, как император Оджин, Химеками, императрица Когу, Такегамидзути но Микото, Химено Тайджин, Аме но Кояне, Фуцудуси но Микото, Сукуна но Микото, а также Коратама Даре но Микото. Так, всего 9 божеств. Причина, по которой здесь так много божеств, почитается, как я уже говорил, в том, что в этом месте в эпоху Мэйджи были собраны храмики, которые стояли раньше в садах купеческих домов по всему Терай. Более 1000 лет назад местные богатые семьи строили свои курганы на холмах Номи, и каждая из этих семей следовала своему направлению религии. Здесь также была такая деревня. В IX веке, когда была основана провинция Кага, также появился уезд Номи с 5 группами деревень и 2 дорожными станциями. В средние века была создана система сёэнов с такими местами, как Ивасимидзу Хачимангу и Нанзенджи в Киото. Споры решались путем торговли, и сохранялся баланс между сёэнами. Говорят, что рынок Терай был создан как один из инструментов этого баланса. Исторические записи показывают, что в средние века это место очень процветало. Позже, в новое время, гораздо позже, появляется название Окуно. Святилище с таким названием было основано в Терай человеком по имени Саджио Эмон. Он был из семьи Юки из района Оцки. Он назывался храм Окуно. И это святилище стало местом, где были собраны другие храмы со всего Терай. Затем, в 1908 году, территория этого храма разрослась до нижних размеров. И он стал известен как храм Терай Ичиномия Окуно Хачима. Здесь проходит множество фестивалей, в том числе праздник весны, затем праздник осени, потом фестиваль лета, конечно же, Новый год. Среди них особое место занимает осенний фестиваль. На него выносят паланкины омикоси, которые вон там хранятся. Они шествуют по городу. Это такой масштабный праздник. А вот эта молельня изначально располагалась в резиденции купца по фамилии Ватана. О нем мы уже рассказывали. Великое землетрясение Канто нанесло сокрушительный удар по Йокогаме, и господин Ватана решил переехать отсюда. Организация под названием Общество Сёдза взяла на себя попечение над этой молельней, а позже установила ее здесь, в храме Окуно Хачима.
Фестиваль чайных чашек Кутани, также называемый фестиваль Кутани, проводился также в этом храме. Эта семиярусная пагода зарегистрирована как культурное достояние Тирай. Эта пагода – одна из пар, которая изначально располагалась в замке Комацу, принадлежавшем клану Маэда. Когда клановая система была упразднена в 1872 году, она была вывезена из замка Комацу и привезена сюда в качестве пожертвования храму Окуно. Такая история. Вы слышали, что где-то в парке Кенроку есть еще одна пагода из этой пары. Здесь хранятся votivные картины Эма, которые были подарены прихожанами храму Окуно-Хачиман. Пожалуйста, заходите. Здесь есть несколько известных изображений. Вот изображение Окина, старика, но есть и вот такие изображения лошадей. Я думаю, что вы хорошо знаете некоторые образы, нарисованные здесь. Вот это популярный эпизод «Три визита» из китайского романа «Троецарствие». Это когда Лю Бэй Сюаньде 3 раза посетил Джиге Кунмина, чтобы попросить его стать военным стратегом. Это, я думаю, вы тоже хорошо знаете. Это изображение битвы Бенке на мосту Годжо. Это известный эпизод, когда Бенкей стал вассалом Йошицуне. Вот такая известная история. Это история победы над демоном Шипен-Доджи из Оэяма. Подобные вещи прихожане подносили в храм с молитвами об отвращении зла, о семейном благополучии, о процветании бизнеса и так далее. Здесь и фитильные ружья, подаренные святыне. Фитильные ружья? Да, вот это. Эти, это они. Вот эти ружья. Ружья. А это для праздника? Да. Львы? В Тирае используют большой такой кусок материи, который несут от 6 до 8 человек. А первый человек держит эту голову вот так. И он танцует танец льва. Видите эти мечи здесь? Люди с палками или алебардами танцуют, чтобы зажечь публику. Уже лет 20, как фестиваль перестал проводиться, заниматься им просто стало некому, поэтому мероприятие пришлось прекратить. Это головы больших львов, которые использовались тогда на праздниках. Итак, а теперь я бы хотел показать некоторые сокровища, которые были поднесены к храму Окуно-Хачима. Говорят, что это работа Кутани Сёдза, который дал керамике Кутани второе рождение. Это пара глиняных бутылок для саке. Да, вот эти бутылки. Это кувшины для саке. Да, вот эти вот кувшины. А это подсвечники. Они были подарены храму в 1832 году, изготовлены в мастерской в Акасуге. Говорят, что это работа главы мастерской по имени Ясуэмон. А вот это большое блюдо с изображением дракона, летящего над горой Фудзи. Говорят, что его расписал Кутани Сёдза еще в молодости. Замечательная большая тарелка. А это сделал знаменитый Касама Чикусэцу. Он был известен в более поздний период, и говорят, что он лично подарил это храму. Это блюдо с изображением тигра. А это кувшины для саке, сделанные Такекоши Дзентаро. Это было подарено господином Саану из Йокогамы.
Это вышивка. А вот тут работа господина Такекоси Дзенпей I. Он расписал это и подарил храму. Это цветное изображение голубей и осенних трав. Это керамическая картина, поднесенная святилищу. А тут обратная сторона крышки коробки, в которой она была подарена. Вот эта коробка. Она довольно старая, поэтому ее действительно можно назвать сокровищем. Это божества, почитаемые в храме Окуно Хачиман. Во-первых, император Одзин, императрица Когу, Химе Ками, Такеми Казучи Ками, Фуцунуши Микото, Аме Кояне Микото, Химе Ками, Скунахи Кона Микото, Курано Тамадаре Ками. Итак, здесь почитают 9 божеств. Причина, по которой было закреплено так много божеств, заключается в том, что Терай состоит из 6 больших частей. И поэтому в каждой части было свое собственное местное божество, которому поклонялись в больших домах каждой из этих частей. В эпоху Мэйдзи все они были сведены здесь вместе, в одном храме. И вот поэтому здесь их теперь так много. Это памятник поэту Кихаку. Кихаку жил в эпоху Хоуреки, то есть с 1751 по 1764 года. Он был отправлен кланом Кага в Терай в качестве инспектора сельскохозяйственной продукции. Он взял в жены приемную дочь семьи сокольников Макимото из Симуясики. После того, как он отошел от дел, поселился на горе Терай, что стоит вот тут напротив. Эта гора также называется горой Каннон. И он стал хранителем в храме Сёкокуджи. Позже он начал писать стихи, обожал Мацуо Башё и путешествовал по всей стране, сочиняя свои стихи. Кихаку и его сын Райши считаются пионерами поэтического мира Терай. Это улица, вот эта улица, аллея Сакуры. Сейчас цветов уже нет, мы видим только листья. Но тут около 500 метров аллея идет вдоль этого канала, верно? Да, так. Весной можно увидеть красивую сакуру в полном цвету на протяжении 500 метров. Это стоянка многофункционального центра, который находится с другой стороны. Теперь давайте пойдем по этой дороге Сакуры, пройдем через район Ямамичи, а затем вернемся к библиотеке. Вот здесь, вот эта улица была здесь с древних еще времен. Это узкая такая дорога, которая шла от тракта Хоккоку в горы. Там было много домов в ряд. С гор привозили много дров и продавали здесь. Поэтому в прошлом этот район был очень оживленным. Я думаю, вы увидите, когда мы пойдем туда. Это небольшая улица с определенной такой атмосферой. Здорово. Да, карповые флаги есть. Койнобори по-японски называется. Когда рождается мальчик, их присылают из семьи его матери. Но в последнее время не видно их. Да, сейчас их не видно. Их не вывешивают. Да. Это на майские праздники. Это тоже дом художника? Да, этот да. Этот тоже. Да, дом художника. Да, здесь много связанных с Кутани. Это храм Дидзо в районе Ямамити. Кажется, это было в эпоху Мэйдзи. В то время эта часть Ямамичи была началом дороги, ведущей к горам, и в Цуруги. Здесь был перекресток 3 дорог, было очень темно,
и огонь, фонари и газ, как только подходили к этому месту. Огонь просто угасал. Поэтому здесь был построен храм Дзидзо. Каждый год в конце августа отмечается день этого божества. Рядом с храмом протекает небольшой ручей, и в этот день по течению пускают бумажные фонарики. Это называется фестиваль Дзидзо-бон. В этот день открываются двери храма Дзидзо, так что даже дорогу они перегораживают. Многие местные жители приносят свои подношения, а из храма в Терай приезжает священник, чтобы провести службу к празднику Обон. Вот так здесь проводит фестиваль Дзидзо-Обон. Это мастерская Мантенбоши. 4 года назад, после того, как я уволился с работы, я начал учиться в НИИ технологии Кутани, который находится в районе Идзумидай. Я учился 3 года и выпустился. А потом мне захотелось распространять керамику Кутани, и поэтому я открыл вот эту мастерскую. Сейчас я занимаюсь керамикой здесь, в мастерской, вместе с 5-6 учениками. По понедельникам 4 раза, а еще иногда по пятницам приходят люди из Комацу. Мы начали перед библиотекой и, наконец, вернулись сюда. Это дорога восток-запад. Она идет сюда от библиотеки. При ремонте этой дороги были установлены ограждающие тумбы. Их около 100 штук по обеим сторонам дороги. Мы в Теракацу предложили прикрепить к ним керамические плитки Кутани. Эти плитки расписаны учениками начальных школ в честь окончания школы. Такая была изначальная идея. Все эти плитки будут приделаны, а потом будут заменяться каждый год. Такой был вот первоначальный план. Но сейчас из-за ковида этот план пока толком не работает. Хотя в следующем году, в апреле, мы планируем приделать плитки выпускников начальных школ того года. В настоящее время это демо-версия, скажем так. Те плитки, которые сейчас есть, были сделаны 10 членами Теракацу. Одна из них была даже сделана мэром. Каждый из них имеет свою индивидуальность. Это хорошо. Симпатичные. Это почтовое отделение Терай. На потолке тут фотографии керамических плиток выпускников начальных школ. Они прикреплены к потолку. Изначально в уголке банкомата были прикреплены настоящие плитки. Но снять их было нельзя при перестройке, и поэтому мы решили повесить их на новом месте в виде фото. Из этих плиток у нас как раз и возникла идея прикрепить плитки на тумбы, которые я показывал вам ранее. Как вам понравилась прогулка по Терай? Вначале я сказал, что это самый обычный провинциальный город, в котором вроде бы ничего и нет, и такие бывают где угодно, но показывая вот так его вам, я уверился, что даже в таком месте, где вроде ничего и нет, все-таки что-то есть. Я уверен, что и в вашем городе есть много замечательных сокровищ, которые спрятаны или которые просто не замечают. Для развития города важно откопать такие вещи и рассказать о них, передать их следующему поколению. Я был бы признателен,
Если бы вы почувствовали что-нибудь благодаря этой прогулке по Террае, большое спасибо за то, что вы были с нами сегодня до самого конца.